Жизнь проста и понятна лишь в младенчестве. Дальше начинается неразбериха. Из желаний, запретов, из обмана и фальши. И с годами чудовищнее выглядит лихо. Оказалось, должно быть вовсе наоборот. И логичнее, взрослее, нам с годами умнеть. Но не хочет умнеть почему-то народ. Хочет меньше трудиться, но больше иметь. И хотят это все. Большинство-то уж точно. И не слышат друг друга. И воюют, и лгут. И наш предок хвостатый огорчился бы очень, обнаружив, что с ним сделал тот самый труд.